сегодня началась Широкая Масленица. Это древний славянский праздник, который отмечается в течение недели перед Великим постом. В народном календаре праздник определяет границу зимы и весны. Древние верили, что молодой весне сложно одолеть старую коварную зиму, чтобы помочь ей устраивали веселые гуляния на Масленицу. Прощаясь зимой, древние славили Ярилу. Дата Масленицы меняется каждый год в зависимости от даты празднования Пасхи. Главные традиционные атрибуты народного празднования – чучело Масленицы, забавы, катание на санях. У русских обязательно блины и лепешки, украинцев и белорусов – вареники и сырники. Каждый день праздника имеет свое название и значение – встреча, заигрыш, лакомки, широкий разгул, тещины вечерки, заловкины посиделки. И последний день Масленицы называют прощенным воскресеньем.